Отримай шанс на бонус до тысяч гривен от Favbet Вот так вот мы заехали, друзья, в снег Посмотрите Вот Прям колесики вот они Бывает, резко свернулись с лёгкой посадочной полосы Сначала начали вон там копать, не совсем получилось. Ну и вот здесь вот трап к нам подъехал. Вот покидают через хвостовую часть самолета. Так м'яко приземлилися в снігові замети російські фігуристи, які летіли на змагання в Саранськ лайнер вилетів за межі льотно-посадкової смуги. Майже сотню пасажирів та екіпаж евакуювали. Ніхто не постраждав, але неабияк налякалися. Після нетривалого закриття аеропорт Саранська знову відновив роботу. Влада запевняє, з російською авіацією усе гаразд, та чи так насправді. Кількість випадків несправності російських літаків за минулий рік збільшилася у три рази. Аварійні посадки, пожежі, несправності двигунів і інші проблеми трапилися у семи десятках випадків за 2023 дві тисячі двадцять третій рік. Одна прижміті суховкока рот. калімісті будь ласка. Это объявление со всхлипами на фоне записано сегодня на борту самолета Уральских авиалиний. Рано утром лайнер из Сочи летел в Омск. Не смог приземлиться и подал сигнал бедствия. Топлива хватило на посадку в поле Новосибирской области. Ребята, Отбежали все подальше от самолета. Возгорания никакого не было. Так один бок немного закоптился приехали автобусы, пожарные. Борт уральских авиалиний перевозил 167 человек. Как заявило управление авиакомпании, причиной послужил отказ гидравлики самолета. У лан сразу после взлета у грузового Ту-204 загорелся двигатель. Об этом в своем телеграм-канале сообщил глава Бурятии. <связь> Ё-моё! Огонь вспыхнул через несколько минут после отрыва от земли. Из-за нештатной ситуации экипаж принял решение сбросить топливо. Затем самолет совершил посадку в аэропорту вылета. Как сообщается, никто не пострадал. В аэропорту Шереметьево совершил аварийную посадку самолета Airbus A320 из-за проблем с двигателем следовавший из Пензы пассажирский самолет Аэрофлота, находясь на большой высоте, запросил аварийную посадку. У него произошел отказ одного из двигателей. Из-за неисправности, пилоты потребовали, чтобы экстренные службы были готовыми на всякий случай. Пассажирский лайнер смог сесть только со второй попытки. Во время первой попытки произошла опасная ситуация, из-за чего борту пришлось заново набирать высоту и заходить на второй круг. Сейчас только приходит осознание того, что могло бы случиться с нами. Но благодаря экипажу самолета мы остались живы. Російські авіакомпанії стали доплачувати екіпажам, бо пілоти масово відмовляються літати, намагаються задобрити їх надбавками, які за міжнародними стандартами копійки на Росії зарплатня пілота становить лише 150 тисяч рублів. Та й то, якщо пілот зі стажем, пілоти масово відказуються літати на російських самолітах ЕСДЖИ стоїть за того, що половина обладнання не працює. Они как бы еще хотят пожить, поэтому согласны летать на чем угодно, но только не на российских самолетах. Пилоты в РФ жалуются на проблемы с полетами вокруг Москвы из-за глушений GPS. Теперь пилоты вынуждены искать новые способы ориентирования в пространстве. Один из пилотов сказал цитата. Если самолет летит на высотах условно 500 метров, то, конечно, пропадает навигация, и ты не знаешь, куда лететь. Иногда можно сманеврировать высотой, уйти на нижние высоты, как мы говорим, по елкам передвигаться, но это тоже небезопасно. Повномасштабне вторгнення Путіна в Україну дуже болюче вдарило по російській авіації. Літаки виходять з ладу. Ремонтувати їх немає чим, бо на Росії таких запчастин не випускають. Очевидно, що сказали санкції, очевидно, що складніше підтримувати е, льотну годність без доступу до оригінальним запчастям. Е, і відсюди виникає вероятність виставки таких ситуацій. Та, попри це, ботоксний диктатор запевняє, усе за планом країна зможе обійтися і без імпорту. Санці класальне давлення приходять імпорто заміщення. Імпорт заміщення зі протоміщенням європейських товарів. Ребята, я просто обязан вам это показать. И если я вам это не покажу, это буду не я, честное слово. Просто, просто посмотрите на это и новый смартфон А72 наш смартфон совместное импортозамещение смотрите 6500 тут георгиевская ленточка вот эти надписи всякие произведен в России наша замена айфона ура произведена в России импортозамещение импортозамещение импортозависимость Путин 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 Про виробництво власних продуктів, які до повномасштабного вторгнення купували в країнах Європи, путінська влада успішно рапортує. Проте про реальні успіхи тут не йдеться. Програма по заміні всього западного на все отечественне. в них уже за гранічних аналогов. області сьогодні була роздавлена бульдозерами около 10 тонн западного сира. Всего за первый день продуктового эмбарго в России раздавили и сожгли около 300 тонн продуктов. Ситуацию с рекордным ростом стоимости яиц и куриного мяса сегодня обсудили депутаты Государственной Думы. Взять ситуацию с дефицитом яиц под контроль удалось только с помощью того самого импорта, от которого собирались отказаться еще 10 лет назад. Завозить яйцо решили сперва из Турции, а потом еще и из Индии. Еще пример. Дефицит продуктов питания в Самаре, который фиксируется с 20 января. Местные СМИ пишут, с полок супермаркетов исчезли яйца, куриное мясо, овощи и фрукты. Региональные власти винят во всем плохую погоду, которая усложнила логистику. Но последствия снегопадов ликвидировали за несколько дней, а полки опустили на несколько недель. И не только в Самаре. На федеральних каналах про це мовчать які про проблеми в сільському господарстві. З Росії видавлені потужні зернотрейдери, насіннєвий фонд, інкубаційні яйця, племенний матеріал для худоби. Усе це раніше Росія отримувала за кордону, а нині затягуйте паски. цей документ єдиний важний безценний, який гарантує... Мировую свободу, равенство и защищенность всех.